Слева пути в манере 1 километр археология, да. Так что, конечно, кто-то столько зарабатывает, а кто-то потом пишет про это новости и зарабатывает 32 тысячи рублей в месяц. Нам поэтому ляче. Кто-то что учился. Знаешь, у них... Господи! Его что занесло? Ферис, мне так страшно. Он какой-то дебил, короче. Давай от него съедем. И, пожалуйста. Ферис, его может вообще занести. Господи, мне страшно. Блядь, это надо на камеру гадить. Это надо посмотреть. А это да, а, блин, я в интернете такое видела, когда вот перед тобой вот так людей заносят. У меня с собой ноутбук есть. Надо это сохранить. Блин, и на ютуб выложить. Охуеть, блядь. Он несколько раз ударил. По всему одного раза стало мало, и он хотел да, об... Он, он, он что, реально, сказал? он хотел сбить... Он хотел обогнать эту фуру, что ли? Ты видел второй раз, ебанулся Я человек. видела. Может, он пьяный был или... Он какой-то не билетик. Не, не, Катя, он колесом ударился, ему налево потянул, и руль не заклинило. То есть он, у него управление... Блядь? Бля, Вьетнаме, Блин, я думала, он тут сейчас вдруг нас заденет. Это очень страшно. Блин, от таких людей надо шугаться, реально. Я просто видела в интернете, когда получилось. Бля, ты попад... видел, он нагло прошел бы. Да, он, я знала, что так. То есть он, когда его... вот так он вылез перед тобой, да? Хорошо, что он вылез перед тобой, перед. Перед. И реально, я думаю, сейчас он. Хотя он сначала вылез, думаю, сейчас это произойдет. Знаешь, что? Я знаю, надо ее, короче, ну ладно, 7, сейчас. 7, сейчас.